Да, секунду, секунду. Да, ты стоишь, совершенно верно Совершенно правильно Готов? Да. Оп! ты стоишь, ты стоишь, все, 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 Хорош, пять есть. Следующий, пожалуйста, это был у нас э, Махнован, да? 11.95. Хороший результат. Так, следующий у нас пошел э, Скоропудин. да, Марк? Да. Готов? Да. Оп! Раз. Два. Три. Четыре. Встань. Доброе. Так, Саморенко, беди, готовится. Готов? Оп! Да. Давайте пара, которая напевает. Два. Таня. Добрая. Бедиль, Латайка. Готов? Оп!

Аверчук Верчук нет, да? Саргоний. Да, да, да. Готов? Оп! Два. Три. Четыре. Добре, пять, добре. Право, Саргоний готовый. Оп! Раз, две, два. Ножку в центральный квадрат, не забываем. Четыре. Добре. Э, Какун Саша Писанёв, Закирия Тимофеевна. Готовы, Саша? Готовы. Оп! Парни, а куда вы пошли? Вам же сейчас с мячами бегать. Не-не-не. Те, не, не. кто сделали здесь, идут туда, отсюда идут туда. Сперва все делаем без мечей, потом с мечом. Все правильно, они уже знают порядок. Все хорош, есть, есть. Есть. Закерия Тимофей, Хапун Иван. Готовы, Тимофей? Оп! Раз. Два. Три.

Руки ищу. Готовый. Сюда Оп! Раз. Два. Три. Добре, добре. Четыре. Останний финиш. Добре, прекрасный час. Ищук, Климчук. Готовый. Оп!

Опять добра. Григорьев под лицо. Готовый. Оп. Три. Четыре. Четыре лице. Я ж рахую, ты меня слышишь или нет? Ну, ты молодец. Давай еще раз. Зараз все побежать, попробуй перебить. Светлецов, Кривулянский. Готовый. Оп! Раз. Я говорю, три. А ты четвертый выйдешь и запомнишь. Три. Четыре. Тани. Добрый, есть. Кривулянский, Писанюга, Григорьев. Готовый? Оп! Раз, два, три, добре. Четыре. Останий. Добре, добре. Добре. Григорьев, готовий. Оп! Не-не-не-не, слушай, ну так же не пойдешь, вот стоп. Сань, да. Я не прав, или ты, я не понимаю. Видно, что я даю возможность перебежать. Давайте чуть ответить. Итак, первый у нас э, на старт идет Максимал. Вячеслав. Потом э, Григорьев будет перебегать. Ну, хорошо, ты же хотел, если быть первым. Когда Скоропулин, тогда Марк готовится первым. Сейчас, ребятки, можете отдохнуть секунду, я по поправлю линию. быть либо на планке, либо за планкой, либо в притык. Потому что когда даю возможность останавливать его чуть раньше, то вы останавливаете за полметра. Для того, чтобы